Чому сьогодні віче не відбулося? А ви ж дивилися вчора по телебаченню, сказали для того, щоб віче для чого щоб було? Щоб е, був звіт влади перед народом за, е, за її бездіяльність. То що вона вам скаже, що вона бездіяльна? Вона цього не скаже. От тобі і нема віча. це і все. ВІЧа відмінили, тому що їй нічого сказати на даний момент. Вони всі і о. А ИО вы знаете, срок. Даже с мультиком можно сказать. Что такое ИО? Когда будет наступное на вечер? Я понял. Же. Же так. Следующее воскресенье. а если снова пятый канал, канал вас... по... объявит, что, что, а что не будет? пятый канал это уже будет работать. Порошенко не даст, не сдаст. Все все равно даст. Все вы вы вызначились за кого будете голосовать? Не за кого голосовать. Одни бандюганы и да, бестолочь. На выборы это не пойдемо? пойду, но ну, голосую проти всіх. Я вам кажу, що ви. Чому сьогодні нічого не відбулося? я встиво на нього не йшов, я його не збираю, не знаю. Не знаю. Сказали, що маяє буде, сказали, що ви розумій, понять. Вы понимаете, пришли, значит, с канала какого-то, я не спросила, с какого канала, сказали, не стойте, могут быть какие-то провокации тут, потому что сейчас до 9 числа не ходите на Майдан. Что значит не ходите на Майдан? А для чего у нас тут это самое, э, как сказать самообороны, сотники, они же следят за этой Майданом этим. Так что они нам расстроили всю вечер, короче. Веча не состоялась, но народ приходит. Приходит, прогуливается, думками своими это самое делятся. Так что я знаю. Сегодня тепло, хорошо. Пятый канал передавал, что не приходите. Начебто самообороны, начебто автомайдан сказали, что не приходите, чтобы уникнуть провокацию. Ну, бачите, Флотея, не Флотея, народ собрался, тут двояка понимаете. ситуация. С одной стороны, никто не хочет повторения Одессы, а с другой стороны, я думаю, что и владе не очень нужно, чтобы у нас тут вече да. было да. на сегодняшний день. Вот сцену, нас... сцену нам никогда не дают, для народа сцену не дают, понимаете? Потому что сцена – это объединяющий фактор. О, народ объединяет, люди слушаются сцены. И мы должны тут общаться, понимаете? И должны какие-то, я знаю, лидеры быть или что. А в Владе, конечно, не это самое невыгодно сцену давать народу. Вот и все. Думайте, почему не дают народу сцену? Мы тут вот ходим, и им выгодно, чтобы народ был и сидел у телевизоров, переживал и все, понимаете? А для того, чтобы люди тут объединялись, это им не выгодно. Вот и все. Это моя думка субъективная. Дружина вас отпускала на революцию? Она зі была була всю революцію. А що она кидала? Каміння чи пляшки? Она нічого не кидала, Она мирна людина, Она збирала каміння. правда. Чому сьогодні не відбулося? Потому что какие-то провокации должны были быть. Где больше людей собирается, там как-то, как говорят, в мутной воде лучше рыбу ловить. И в связи с тем, что происходят события вот эти в Украине, вполне ну, такое логично было, чтобы поменьше массовых таких сборищ, пока все не закончится. И, и, Рада Майдана, и сотники, самообороны самооборона решили как бы, обезопасить и киевлян, и как бы, убрать у Путина возможность какие-то новые какие-то свои там цели. Или, ну, тут я так уверен, что здесь много российских корреспондентов, которые пытаются поймать какие-то моменты, чтобы опять показать негатив Майдана. И чтобы этого не было, решили ВИЧ не проводить. Ты плюс такие траурные дни по всей Украине. Я не россиянин. Я с Мелитополя, мама Ровенская. У меня просто родители были репрессированные. Родился на Урале. Родители Западной Украины. Меня называли, когда приехал в Мелитополь, Уральский Бендера. Так что все нормально. У меня с прошлым нормально, и с настоящим, и с будущим, и с детьми тоже. Которые ну, правильно понимают, они свободны, они хотят жить в свободной Украине. Они меня поддерживают, хотя в последнее время поддерживают. Раньше боялись, что я здесь. Ну, мне нравится, я наездами здесь, ну, почти с первого дня, ну, приехал-уехал, в основном мы помогаем, чем можем, людьми, продуктами, ну, своим присутствием. Мы любим очень Бога, любим людей, любим Украину и любим жизнь, и поэтому мы здесь и не, не уйдем, пока эта система не сломается, потому что... Приехали после последних событий домой. Та же коррупция, те же судьи опять друг друга избирают. Та же прокуратура, с которой мы боролись. Мы первый раз вышли на Майдан два года назад в Ривно, на Майдан независимости, Жили в палатках месяц. Потому что налоговая милиция приехала и хотела отобрать бизнес с автоматами. До 30 человек забрали все, что могли. Мы вышли на Майдан. И два года до Майдана мы ездили по всей Украине с лагами, славами края, славами любых организаций, которые боролись с этой коррупцией. Ну, нас чуть-чуть охотились, чуть-чуть прищемляли, чуть-чуть где-то мы рисковали. Ну, слава Богу, дождались Майдана. И мы христиане, мы два года непрерывно постимся. Ничего не было, ни одной минуты, чтобы кто-то не постился. У нас посты, молитвы за Украину. Никто не верил, но Януковича нет. Никто не верит, что система сломается но она сломается. Никто не верит, что Путин что-то будет. Ну, мы за это постимся. И с ним что-то случится. Хотя мы людей любим. Но системы Путина и такого, что было, в Майдане не разойдется, если хоть чуть-чуть еще этого останется. Вообще, это все так думают здесь, кто остался. Ну, кроме тех, кто просто пользуется моментом или жить негде, или может кушать нечего. Есть и такие, которые здесь приходят, их не выгоняют, но из-за них чуть-чуть имидж Майдана портится. Ну а как их выгнать? Им жить негде. Может кто-то не тем, чем-то попало, занимался. Но сюда пришел, его приутили, он как-то и уходить не хочет. Ну, не знаю. Почистим здесь все. Надеюсь. Но главное, чтобы сердца людей чистые были. А то, что как он выглядит, мне кажется, не сильно главное, если честно. Чтобы была цель одна, чтобы свобода была и в голове, и в сердце.